Итак, народ, всем салам. Хотел бы показать видеообзор такой. Проблема Mazda Cronos. На что стоит обращать внимание, когда покупаешь? Болезни. Не первый раз уже сталкиваемся с такой ситуацией. Это у нас шаровые опоры, а именно их цапфа в простонародье. Болезнь вот такая у них. На обоих вот клен заехал. На обоих вот такая ерунда. Не держит она. Вот так. Смотрите, когда покупаете. Вот такой нам видос отправил один из подписчиков. Кстати, у меня была такая проблема, когда я только Mazda купил. Я вообще про нее забыл, потому что я только пригнал, сразу эту проблему устранил. Это получается, когда вот этот болт в цапфе не затягивает, который фиксирует шаровую. Эта шаровая сразу разбивает цапфу. Вообще там буквально 1000 она километров у вас пройдет, все, она сразу разбивает там и болтается. Потом ее хоть как тяни, уже ничего не поможет. Только замена цапфы. Так что будьте внимательны, протягивайте эти болты всегда. Ну и когда будете покупать, обращайте внимание, чтобы не болталось. Потому что если болтается, в принципе это копейки, ну как цапфа недорогая, но все равно неприятно.